Добрый день! Сегодня поговорим о группе Secret Service. Это шведская поп-группа новой волны, представитель золотой классики 80-х. Кое-кто даже назвал их вторыми после певцов из ABBA, визитной карточкой музыкальной Швеции. На них ориентировались многие скандинавские команды. Золотой состав с солистом Ула Хоконсоном записал ряд первоклассных синглов и студийных альбомов, которые до сих пор появляются на радио и телевидении. Все это началось в 60-е, когда молодой исполнитель Ула Хоконсон присоединился к группе The Junglers. О том, какую роль Ула занял в группе, говорит то, что название ее скоро изменилось на Ола и The Junglers. Да, он как солист стал основной фигурой. Группа имела популярность, она записывала каверы на песни Rolling Stones и The Kings. И в итоге выпустила 20 синглов. Самым большим успехом группы можно назвать композицию «Давайте танцевать», попавшую в чарт журнала Billboard. В 1967-м участники группы снялись в 2 кинофильмах, в одном из них Ула даже исполнил главную роль. Однако на этом успехи группы кончились. В течение последующих лет команда медленно затухала, пока не погасла окончательно в 1976-м. Параллельно с этим проектом Ула записывал сольные песни и был участником другого коллектива. Он тоже не прожил долго, и хотя сама группа ушла в небытие, Ула приобрел хороших друзей, с которыми продолжил сотрудничество. В конце 70-х наконец-то появляются будущие задатки Secret Service. Основными творческими партнерами Олы становятся клавишник Ульф Вальберг и композитор Тим Норрелл. Результатом их работы стал проект Ола плюс 3. Название группы можно примерно понимать как Ола плюс 3 музыканта. Ими были Ульф Вальберг, Лив Йоханссон и Тони Линдберг. В 1979 году музыканты представили свою композицию на шведском песенном конкурсе. Хотя песня не оказалась в числе победителей, Хоконсона и его соратников это не разочаровало, и команда решила продолжить совместную работу. Проект Ола плюс 3 также обзавелся и одноименный сингл единственным лонгплеем. Что интересно, в этом альбоме присутствует песня с очень знакомым всем поклонникам Secret Service названием «О Сьюзи», тогда исполненная еще на шведском языке. В общем, дело определенно шло к созданию новой группы. И вот, наконец-то, в том же 1979 году зажигается новая звезда на европейской сцене. Помимо старых товарищей, в состав группы вошли знакомые по предыдущим проектам музыканты. Их дебютный сингл, конечно же, «О Сьюзи», не прошел незамеченным и завоевал высокие рейтинги как в Европе, так и за ее пределами. Следующий сингл только укрепил популярность, попав в первые строчки хит-парадов Германии и даже Японии. А вскоре появляется и первый альбом группы, подкрепленный уже популярными хитами, также имевший большой успех. Далее последовали еще несколько удачных синглов, и в 1981-м выходит второй альбом, не менее интересный и удачный релиз. Подавляющее большинство песен было написано Тимом Норреллом и Бьорном Хаконсоном. Тим Норрелл отвечал за музыку, а Бьорн за тексты. Раньше я всегда обращал внимание на вторую персону. Его фамилия, если вы заметили, почти такая же, как и у Ола.
Какое-то время я вообще полагал, что это, возможно, некий родственник лидера группы. А оказалось, нет. Под именем Бьорн скрывался сам же Олла. Чуть позже он использовал и другой свой псевдоним Осон. Особенно это заметно на обложках последних альбомов группы. Интересно, что Тим, будучи автором практически всех мелодий песен, почему-то никогда не фотографировался вместе с группой, не появлялся на различных шоу и концертах. Да и на обложках пластинок его нет. Чем вызвана такая таинственность со стороны Тима, мне неизвестно. К началу 80-х все больше исполнителей интересовались возможностями электронных инструментов, которые становились более доступными и массовыми. Наши герои тоже не могли оставаться в стороне от этого, что наглядно демонстрирует третья пластинка. Да, звучание группы подверглось некоторым изменениям. Синтезатор теперь доминирует над другими инструментами, ударные звучат не так натурально, как в первых двух альбомах, частично исчез тот непередаваемый драйв первых песен. Группа выработала немного другой, более мелодичный, спокойный и современный стиль, который, впрочем, все-таки выделялся из толпы многочисленных европейских исполнителей. Именно на этом альбоме можно услышать одну из визитных карточек группы. А если вам нравится ролик, не забудьте подписаться и поставить лайк. Если хотите послушать музыку, заходите в мою группу ВКонтакте. Там я собираю все треки из роликов. А в своем телеграм-канале я делюсь впечатлениями при их создании. Все ролики я делаю самостоятельно в свободное время после работы на чистом энтузиазме. Поэтому, если вы считаете, что мой труд достоин поддержки, помочь мне вы можете через сервис Boosty. Также веду страницу на Яндекс.Дзене. Если пользуетесь им, буду рад видеть вас и там. Все ссылки оставил в описании под видео. В 1984-м группа записывает очередной альбом. Песня «Знак Юпитера» сразу же выделяется из остальных своим загадочным стильным звучанием, сочетающим как электрозвук, так и живые инструменты, например, скрипку. Следующий год ознаменовался выходом очередной пятой по счету пластинки. На мой взгляд, именно этот релиз открывает слушателю наиболее полный потенциал группы. Все 10 композиций заслуживают самой высокой оценки. Можно отметить, что в 1986 году этот альбом был выпущен даже в Советском Союзе. Пластинка фирмы «Мелодия», однако, была оформлена совершенно иначе, нежели европейские выпуски, а названия песен были представлены в русскоязычных вариантах. В 1987-м вышел очередной альбом. При этом одним из авторов текстов песен стал Александр Барт, лидер группы Army of Lovers. К этому времени в группе произошли изменения, приведшие к распаду музыкального коллектива. В интервью шведы рассказывали, что порядком устали от совместного проекта и не видели перспектив его развития. Хокинсон устал исполнять роль солиста, его больше интересовало продвижение молодых исполнителей из стран Скандинавии. После выхода этого диска группа фактически распалась. И дело было не в спаде популярности, а как раз наоборот. Участники группы приобрели авторитет в мире музыки и стали заниматься развитием новых проектов и помощью молодым музыкантам. Хокинсон, Норрелл и Хэнсон организовали проект «Мегатрио», который писал хиты для молодых скандинавских звезд. Вдобавок, Хокинсон открывает свою студию звукозаписи.
Первое воссоединение состоялось в 1992 году, однако это событие осталось незамеченным европейскими слушателями, видимо потому, что написанная композиция использовалась в качестве саундтрека для шведского фильма. Группа возобновила свою деятельность лишь в 2000-х, ворвавшись в мир музыки с новым альбомом. В нем фанатов баловали не только новой обработкой старых хитов, но и совершенно новыми песнями. Однако воссоединение, за которое, возможно, фанаты приняли выход нового альбома, так и не состоялось. Правда, участники группы все еще появляются вместе, но лишь от случая к случаю. Так, в 2012-м они выпустили еще один альбом. В него были включены все песни, которые были когда-то забыты участниками группы, написаны, но по каким-то причинам так и не реализованы. В 2015-м Тим Норрелл приступил к написанию своего мюзикла. Причем драма разворачивается в Ленинграде 80-х, где рассказывается о чувствах обычных людей, о горе и счастье, о любви и ненависти. 2018-го группа запела новым голосом. Пришел Джон Беккер. В 2022-м выходит еще один альбом. Однако через год на официальном сайте группы появилась информация о смерти Тима Норрелла. Мужчина скончался в возрасте 68 лет после продолжительной болезни. Несмотря на это, группа продолжает гастролировать и радовать современного меломана своими классическими песнями. Спасибо! Спасибо! Спасибо!